Наталія Богомолова, це голова координаційної ради молодих юристів. Не вперше вона на зміна майданчику нашої телепередачі, але кожного разу розказує і вміє дивувати тим, наскільки талановиті наші діти, наскільки вони добре, незалежно від віку, намагаються розібратися в усіх нюансах закону. Доброго ранку, Доброго, Доброго ранку. утра, Доброго утра, пані та му в черговий раз вже відбуватиметься за. захід, про який будемо сьогодні говорити, і в черговий раз, здається, запорізькі діти будуть дивувати своєю ерудицією. Я с вами согласна, потому что запорожские дети удивляют каждый раз. Удивляют и своими эмоциями, удивляют своим желанием что-то узнать новое, что-то сделать замечательно и доставить удовольствие, я считаю, нам взрослым, тем, что они узнают и тем, что они умеют. Что ведь мы на цей раз. В этом году мы повторяем турнир юных правоведов. Такие самые, как бы, умнуло грокнуть. Все ж таки будут изменения. По механизму проведения изменений не будет, потому что условия турнира и правила турнира они одинаковые, они корректируются в зависимости от ну, как бы, ситуации. Также обозначены вопросы, которые по которым готовятся команды, также они будут проигрывать в виде дебатных таких споров в разных ролях. докладчика, опонента, рецензента. Также це буде турнірна битва. Ми сподіваємося, така от інтелектуальна, настояща турнірна битва. Угу. А відбудеться вона вже зовсім скоро. І на якому етапі підготовка до турніру юних правоведів? состоится состоится это мероприятие 10 октября в на базе Запорожского национального университета мы признательны очень юридическому факультету который принимает в этом году этот большой областной турнир Известные уже участники, заявки мы уже приняли. Это учащиеся наших школ, 11 общеобразовательных учебных заведений, это 4 училища и это 5 колледжей. Поэтому уровень мы надеемся в этом году будет выше, наверное, по отношению к предыдущему году. Но уже будут у нас бойцы, которые были в прошлом году, будут новые участники. И это, наверное, тема интереснее. Новочкам будет важнее, чем тем, кто уже не вперше брать ему участие в турнире юных мы мы постараемся создать такие условия, чтобы не ощущали себя участники в какой-то дискомфортной ситуации. Кому-то легче, кому-то труднее. Они все одного возраста, многие из них команды поменяли свой состав, поэтому даже те участники тех заведений, которые были в прошлом году, команды будут в другом составе. Поэтому трудно сказать, что у них уже есть однозначно опыт. А? все будут в одинаковых условиях. Команды формуются как-то после того, как каждый окремо подав заявку, или подаются заявки командами саме. Заявки подаются исключительно от учебного заведения. Учебное заведение формирует именно команду из пяти человек. Какие это классы? Старшие, 9, 10, 11. В училищах также изучается право, поэтому это, как правило, первый, второй, но могут быть и другие старшие курсники. И колледжи также принимают решения о составе команды. Это сборная команда от учебного заведения. Что касается того, как давно дети уже готовятся до этого турнира? Как давно они получили завдання? Ну, задания Задания, задания составлены были еще в июле месяце Министерством образования. Мы используем именно эти вопросы. Они достаточно интересные. В этом году они настолько актуальны. Я несколько приведу пример. Это и, например, право на образование, национальное законодательство, европейский опыт, предотвращение насилия хулиганского поведения зрителей на спортивных аренах. Это и насилие в отношении детей в учебных заведениях. Это и несовершеннолетние в пенитенциарной системе, европейский опыт и национальный, это и правовая защита детей и международное установление. То есть вопросы настолько интересные для современной молодежи, да, и они столкнутся в ближайшем будущем с теми проблемами. И поэтому для нас важно, чтобы они поняли, что это за проблема в обществе, поняли, каким образом можно ее решить, да, и предложили это решение. Вот обратите внимание. И найти кавиши, что это эти вопросы, которые были, ну, которые выникли у связку с теми подъемами, что происходило в нашей стране, и тому очень близки будут для în nașa Ну те самые проблемы за фанатами на стадионах, проблемы усыновления, это все те, что для Украины булюч, скажем. Конечно, я хочу сказать, что общая тема турнира – это права детей, права людей. И поскольку мы говорим о формировании гражданского общества, очень важно, чтобы граждане этого государства знали свои права. Если мы говорим о формировании правового государства, то очень важно, чтобы все все граждане понимали, что в приоритете это все-таки права человека, права честь и достоинство. Если нам удастся это воспитать у наших детей, то, скорее всего, в будущем мы получим совершенно другой уровень управления, получим совершенно другой уровень осознания, норм права, как мы говорим, законопослушных граждан, и они будут воспитывать таких же детей. Вот на это нацелена основная идея, да, все-таки проведения вот таких интерактивных мероприятий и в области права, формирования правовой культуры, правового сознания. Ну, то, что будет 10 желтня в... На в приміщенні ЗНУ, це все ж таки більше буде схоже на доповідь за підручником чи на якісь ну не знаю там дослідження юридичні журналістські дослідження, дослідження, які роблять діти не просто сухі витримки з закону. Звісно, найголовніше, що це возможно даже вопросы не совпадают с программой, вернее они глубже, чем предполагает изучение курса права. вопросы проблемные, поэтому при подготовке ребята используют не только литературу, которая, возможно, находится в доступе в интернете, они пользуются справочной литературой, они пользуются литературой исследовательской. в своих аргументах они обязательно должны приводить мнение ученых по этому вопросу, которое уже есть, да, и на основании этих мнений формировать свое мнение и донести его до оппонентов то oh. все складно буде. ну, и, вернее, будет, потрібно, власне, а ну, вернее, им доводится потребно, доводится власне, дослідження, и Ну, мы понимаете? не назовем это научным исследованием, но у нас даже будут представители Малой академии наук сформировали свою команду. То есть это говорит о том, что ребята уже готовы и в том состоянии находятся, когда они могут провести это исследование, когда они могут сформулировать основные положения по данной проблематике и когда они могут аргументированно довести, каким образом может решаться это Проблема. Ну і все-таки конкуренція, наскільки я зрозумів, буде доволі таки великою, і е, треба буде, врешті-решт, оцінити старання і роботу учнів. Хто буде в журі? Хто буде це оцінювати? Замечательный вопрос, потому что действительно очень важно, кто компетентно может это оценить. Поэтому у нас в жюри представляет из себя около 50 человек. На настоящий момент сформировано жюри. Это и представители нашей научной среды, это наши преподаватели вузов Национального университета, классического приватного университета и Национального технического университета. Это представители органов юстиции, это представители органов пенитенциарной службы, это школьные учителя, которые высшей категории, да, методисты, которые э, имеют заслуженные степени и звания, то есть они преподают этот предмет, и все это жюри будет в таком составе оценивать э, наши ответы наших ребят. Мы думаем, что это будет не просто компетентно, профессионально, ну и это интересно, потому что это суббота, это все сподвижники этого дела, поэтому все знают, что это по любви и согласию, как мы говорим, будут участники находиться на этой территории в это время. Время в этом месте и день проведут с пользой, надеемся, для всех участников этого проекта. Красномовство будут враховывать? Ораторское искусство? Я думаю, что да. Это один же из критериев, по которому мы можем судить об возможности донесения этой проблематики. Угу. Ну, який вік, яка вікова категорія учнів буде брати 9, участь? 9-10-11 клас. 9-10-11 клас, можливо, я бачила серед заявок, серед учасників є трохи старше, то есть это, видимо, третий, курс, ребята, а, тобто це, видимо, 3-4 курс хлопців, які вчаться в коледжі і... Тобто, в, будь-якому разі вони 17-18 років мають. А, тобто, в принципі, середні. десь такі змагання будуть вже для людей, які більш-менше, для дітей, які більш-менше визначилися, або вже десь на фінальній стадії визначення з майбутньою професією. Вы знаете, одной из возможностей, которых мы предоставляем ребятам, это действительно познакомиться с юридическим факультетом, возможностью с такой специальностью. И хочется, используя такую нагоду, да, поздравить 8 числа День э, юристов, поэтому хочется поздравить всех людей, которые имеют отношение к этой профессии. И поэтому очень символично, что турнир получается 10 числа и э, на юридическом факультете, и там будет э, достаточно много людей, которые посвятили этой профессии э, не один десяток лет своей жизни и поэтому хочется сказать, что департамент образования, который в этом году подключился к проведению и на основании приказа департамента образования Главное управление юстиции вместе с координационным советом молодых юристов и, конечно же, Институт последипломного педагогического образования все это составляет единый механизм, который, надеемся, позволит создать обстановку и праздника, и профессионального уровня, и, конечно же, ученической борьбы за отстаивание свое за, да, свой, не, за, заним... за, за свои, лидеры, за, свои да, за права на за, да, свое место и, конечно, за, за права человека. Все, что стосуется открытости турниру, кто может на него потрапить, это окрем группы Питрынке, Ну, информация в открытом доступе, поэтому желающие могут, конечно же, прийти. Это будет пятый корпус Национального университета, где находится юридический факультет. В актовом зале будут происходить начало и финальные игры, остальные будут распределяться в аудиториях. Поэтому, пожалуйста, с 10 часов утра начало. Пожалуйста, мы всех желающих приглашаем посмотреть на это действие. За целый день сколько игр удастся провести? Взагали? Мы в один день организовываем проведение и отборочного тура, и полуфинала, и финальной игры. Поэтому мы немножко сокращаем, скажем так, отборочный тур, то есть не по полной игре, как положено, три вопроса. Мы будем один вопрос разыгрывать, победители выйдут в финал, будем два вопроса разыгрывать, и уже в финальной игре встретятся команды, которые по полной, турнірній боротьбі пройдуть три вопроси, в которых они зможуть проявити свої знання, уміння. А ще цікаво для людей, які просто, наприклад, може прийдуть подивитися, наскільки на вашу думку, це може бути корисно з точки зору знання власних прав, от для простого пересічного громадянина. Вы знаете, очень важно то, что отклики мы находим с прошлого года э, о том, что ребята, которые присутствовали в качестве зрителей, в качестве как бы участников команды болеющих, они в этом году инициировали участие в этом турнире, потому что звонили учителя, преподаватели, спрашивали, а будет ли турнир в этом году? Ребята очень хотят, поэтому я думаю, это ответ на те вопросы, которые мы ставим сами себе: а надо ли, а интересно и а насколько А для людей, которые хотят для себя что-то можно обважаться таким вид. В той час. Я думаю, что скорее всего да, потому что именно в ходе интерактивного такого вот подачи материала гораздо интереснее, гораздо больше узнается. И сами ребята в процессе подготовки узнают больше, в процессе общения, да, и в общем-то, члены жюри, когда задают вопросы и дают ответы на них, то это тоже дополнительная информация, которую. Получають всі учасники цього дійства до 10 жовтня. Ще є час підготуватися в командах ще є час зібратися із думками членів журі організаторів. після 10 переможець, що отримує. ну у нас есть несколько сюрпризов потому что мы привлекаем общественные организации которые готовят самостоятельно подарки тем командам или тем личным личностям mm -hmm. которые и окажут на них такое впечатляющее да, воздействие мы готовим от департамента образования награждения от главного управления юстиции ну и национальный университет готовит свой сюрприз для победителей, для учасників, тобто буде за що позмагатися. Конечно, конечно. Дякую за те, що завітали. І дуже сподіваємося, що буде високим рівень турніру юних правознавців, що 10 жовтня відбудеться. Ми приглашаємо команду запорож телеканал Запорожі. Пожалуйста, приходіть, освіщайте событие. участвуйте. З нами я в Я вже процесі. подумала, що ви нам пропонуєте позмагатися. Пожалуйста. А то ми можемо програти. Я боюся лучше бути учасниками дійства в процесі. А уже своїх дітей потім формувати в них в команди. Приглашаємо. Дякуємо. Хай Дякуємо. вам щастить і Рухаємося далі. Рухаємося далі. Переходимо до наступної нашої рубрики. Це рубрика Еврика. Пізнавати будемо просто зараз історію створення ниток.